18 травня в месте Василькиев відбувся чемпионат Киевской области дзюдо среди уникив и девчат 2012-2013 років народження, в якому взяли участь вихованці відділення дзюдо КДУ США. У меня даже два человека 2014 -го года боролись там. Я считаю, что на данном этапе они выступили достойно. Два первых места, одно второе и четыре третьих. Да. Могли больше взять. Могли больше, но набираются опыта. Могли там, ну, у меня двое человек, пятое место заняли, один седьмое я занял, то есть там, ну, шаги от медали были просто ничего. Но еще, ну, еще неопытные, еще у них ну, психика еще такая неустойчивая, они нервничают, переживают очень сильно. За результатами выступив у наших спортсменов два первых, одно второе и четыре третьих места. Витаемо спортсменов их батьков и тренеров ввидели США Олега Копылова. Окремо. И до речи, учу в суботу, у субботу у приміщенні Фока пройде турнир памяти героя Украины Олега Буяна. Как бы Олега я знаю, знал, долго очень он же тренировался с Валентином, с моим сыном в одной группе, да, очень много времени, там по моему что-то пять или шесть лет, что-то такое. То есть, ну не уже тренировался. Не, он тренировался, ну я не помню сколько, с 10, по-моему, лет и почти ну, и пока не закончил школу. Потом он закончил школу, уехал поступать в военное училище, созванивались да, там он приходил по раз так на фок мы с ним, ну, или в городе он приезжал, когда на каникулы там. Ну а все, потом война началась, все понятно, что он пошел воевать. Ну, все знаем, чем все это закончилось. Очень, конечно, жалко и обидно. Человек хороший. просто, ну, Есть такое слово порядочный. Вот это вот к нему прямо вот относится. Просто молодец, да, хороший пацан. И сколько у тебя будет примерно участников соревнований? Ты прикидывал? Наши, только среди наших будет, будет значит, учащиеся спортивной школы и спортивного клуба «Дзюдо Атом». Порядка 60 человек. Ну, в принципе, я думаю, что в следующий раз такой, как бы, пробный у тебя турнир. В следующий да, раз я, уже можно да, делать как его как бы есть планы, есть, Да, есть планы, как бы, на следующий год уже сделать его традиционным. Вот как у нас Героев Чернобыля проводится, каждый год мы стараемся. Мы ну, сейчас тяжело, потому что война. А так вот, мы же каждый год, там, 30 с чем-то турниров мы провели, Героев ну, да, да, Чернобыля. Да, ну, вот, и я хочу, конечно, сделать, чтобы Олега Буяла, да, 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 вот это весенний он такой будет у нас. Этот будет у нас, как бы, весенний, тот осенний и нормально. Распределим так. Ну, он это заслужил. И я считаю, что мы должны ему как бы отдать должное Понял. память, память должна остаться на, навсегда.